В недавней публикации на канале Reg News мы говорили о том, что США и Израиль рассматривают возможную интеграцию Армении в региональные транспортные инициативы, при этом фактически отводя Ирану роль второстепенного игрока. В том видео Тегеран был представлен как потенциальная угроза и препятствие для развития. Разумеется, это был аналитический взгляд с точки зрения одного из крупных игроков на Ближнем Востоке, а именно Израиля. Мы постарались показать, как на ситуацию смотрят Израиль и США, чтобы вам было понятно, чего они в целом ожидают от Армении. А сегодня мы озвучим армянский ответ на подобные дипломатические предложения, которые время от времени поступают от наших американских и израильских коллег, подразумевающих возможный союз Армения-Израиль при непосредственном участии США. Отметим, что США и Армения уже являются стратегическими партнерами. До прихода администрации Трампа это сотрудничество уже имело значительные основы. А 14 января 2025 года Арарат Мирзоян и Энтони Блинкен подписали хартию о стратегическом партнерстве между двумя странами в Вашингтоне, округ Колумбия. Текст хартии был опубликован на следующий день, 15 января. Здесь важно отметить, что через наши дипломатические каналы, близкие к правительству Армении, стало известно: администрация Трампа, которая тогда победила на выборах, но еще не вступила в должность, согласовала подписание этого документа с администрацией Байдена. Таким образом, Трамп был в курсе этого. Как предполагают наши израильские и американские коллеги, прочный мир между Арменией и Азербайджаном может существенно снизить зависимость Еревана от Ирана. Это слова, которые в последнее время особенно часто повторяют наши израильские и американские коллеги, в частности, израильские. По их мнению, связи между Арменией и Тегераном продиктованы скорее практической необходимостью, нежели идеологической близостью. Расширение торговых маршрутов через Азербайджан и Турцию может открыть путь к сближению с Западом и диверсификации, что, как утверждается, соответствует интересам Израиля, способствуя дальнейшей экономической изоляции Ирана. Израиль мог бы получить выгоду от таких проектов, как «Перекресток мира», обеспечивающих доступ к рынкам Персидского залива в обход иранской территории. Хотя, если быть честными, нужно отметить, что отношения между Израилем и Турцией сейчас не самые хорошие. Я бы даже сказал, что они открыто превращаются во враждебные. Причина этого – укрепление позиций Турции в Сирии. Важно отметить, что подход Израиля по поводу вышеупомянутого перекрестка мира не учитывает, что Армения уже вкладывает значительные ресурсы в строительство транспортного коридора север-юг, реализация которого невозможна без прямого участия Ирана. Возникает закономерный вопрос: как можно выстраивать маршруты, исключая одного из ключевых соседей, через чью территорию должен проходить транзит? Инициатива «Перекресток мира», продвигаемая Арменией, изначально рассматривалась как нейтральная альтернатива проектам Турции и Азербайджана на основе взаимного признания границ, равноправия и регионального партнерства. Исключение Ирана, как это предлагается со стороны наших израильских и американских коллег, превращает эту идею в тупиковую конфигурацию, где Анкара и Баку будут диктовать правила, а Иран окажется за пределами логистических потоков. Такой сценарий угрожает подорвать армяно-иранское экономическое сотрудничество, включая энергетические связи. Армения рискует утратить единственный южный маршрут, неконтролируемый Турцией и Азербайджаном, и ослабить связи с одним из немногих оставшихся стратегических партнеров. Любая устойчивая транзитная система должна строиться на балансе интересов и взаимном уважении, а не на внешнем диктате, откуда бы он ни исходил – из Анкары, Баку или Иерусалима. Сама логика, отраженная в вышесказанном, скорее отражает интересы внешних игроков, чем региональные реалии, как и мы отмечали чуть ранее. В частности, Израиля, для которого изоляция Ирана от инфраструктурных проектов является частью более широкой стратегической линии. Однако для Армении следование подобной логике сопряжено с рисками: утрата суверенного контроля над транспортными потоками, ослабление позиций на Южном Кавказе и превращение в инструмент чужой политики. Стратегическая устойчивость Армении требует взвешенного, сбалансированного подхода.
Вовлечение Ирана в проект «Перекресток мира» как полноправного участника – необходимое условие его реализации. В противном случае речь идет не о мирной интеграции, а о попытке воспользоваться уязвимым положением страны после потери Карабаха, сводя ее роль к периферийному транзитному узлу без реального влияния на принятие решений. Даже если учитывать тонкие намеки со стороны Израиля и США в отношении этих дорог, можно сказать одно – Армении нужны не 100, а как минимум 1000% гарантии того, что она не окажется в полной блокаде. Мы не против сотрудничества с Израилем, но не ценой того, чтобы оказаться на пороге катастрофы. Надеемся, вы правильно нас поймете. Тем временем на все это реагирует Иран, и, на мой взгляд, очень жестко. На этом фоне советник Хаминеи заявляет, что проект «Зангезур» провалился. В интервью официальному сайту верховного лидера Ирана советник аятоллы Хаминеи по политическим вопросам Али Акбар Вилаяти затронул ситуацию на Южном Кавказе и подчеркнул роль Тегерана в предотвращении внешнего вмешательства в регион. Ниже приводим его слова. Со времен Исламской революции Иран еще никогда не был столь сильным, независимым и влиятельным. Одним из проявлений этой силы стала жесткая и своевременная реакция на происходящее на Южном Кавказе, заявил Вилаяти. В момент, когда некоторые страны пытались проложить коридор между Азербайджаном и Нахичеванью через территорию Армении, так называемый Зангезурский коридор, реальной целью которого было расчленение Армении и отсечение Ирана от Европы, Тегеран выступил решительно и сорвал эти планы. По его словам, даже президент США Джо Байден признал, что инфраструктура для реализации проекта уже была готова, однако именно вмешательство Ирана не позволило довести его до конца. Это доказывает, что даже без участия России, благодаря своей дальновидной политике, Иран сумел сохранить баланс и не допустить проникновения НАТО в регион, добавил Вилаяти. Он подчеркнул, что присутствие Ирана на Южном Кавказе служит не только интересам самого Тегерана, но и выступает щитом против внешнего давления и геополитических манипуляций. Настоящая цель проекта «Зангезур» заключалась в том, чтобы окружить Иран с севера и отрезать Россию с юга. Но этот план потерпел крах, подытожил он. Нужно отметить, что на этом фоне французский евродепутат призывает ЕС активнее поддерживать Армению. На фоне нестабильной ситуации в Закавказье все больше европейских политиков выражают обеспокоенность действиями Азербайджана. Один из депутатов Европарламента от Франции, Франсуа Ксавье Беллами, выступая в Брюсселе, подчеркнул необходимость активной поддержки Армении со стороны Европейского Союза. По его мнению, без твердой позиции ЕС риск новой агрессии со стороны Баку остается высоким. Он отметил, что официальные лица Азербайджана продолжают высказываться в агрессивном ключе, используя концепцию так называемого «западного Азербайджана» как оправдание территориальных претензий к Армении. Это, по мнению политика, является прямой угрозой стабильности в регионе. Также он напомнил, что в 2020 году азербайджанская сторона уже прибегла к военной силе, что привело к тяжелым гуманитарным последствиям для армянского населения Карабаха. Он считает, что Европа допустила стратегическую ошибку, не отреагировав должным образом на эти события. В текущих условиях, как считает евродепутат, именно Европейский Союз должен взять на себя ответственность за предотвращение дальнейшей эскалации. Он подчеркивает, что ключевым элементом политики Европы должна быть безусловная поддержка Армении, как страны, столкнувшейся с угрозой со стороны более сильного соседа. Таким образом, можно подытожить. Все крупные мировые игроки дали понять, что заинтересованы в Армении, и каждый из них продемонстрировал свои намерения, озвучив собственную точку зрения. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить самые важные новости мира и нашего региона.